Так, а кто тут к нам пришел? Тишулька. Ты новое место себе нашел, Лёшку, да? Не бойся, малыш, не бойся. Тишулька. Шел на кухню и немножко не дошел. Не хватило сил. Тихон не зря шел на кухню. Сухари опять проигнорировал. Но зато паштетик мы едим с удовольствием. Да, Тишулька? Паштетик вкусный. И громко чавкает. Покушал, умываешься теперь? Вкусный паштетик был. Скажи, как же он может быть невкусный? Сухой корм надоел, рыба надоела. А тут наконец-то паштет дали. Так, Тишка опять шерсть в рот попала. Когда Тихон только к нам попал, ему было проще прихорашиваться. Грива была такая щипаная, раза в 2 меньше, чем сейчас. А сейчас сложнее. Больше времени занимает уход за собой. Тихон крупный кот. Чтобы он вот так мог лежать в свое удовольствие, смотреть за окно, слушать птичек, все растения приходится убирать. Иначе он так не полежит, не поместится просто на подоконнике.